Всем привет, дорогие друзья, с вами Марс. Сегодня мы начнем прохождение дополнения к Fallout New Vegas Honest Hearts. Честное сердце, как-то так. Как только вы установите это дополнение, у вас в Пип-Бое появится вот экспедиция в Добрый Путь. Поскольку я уже там ходил, у меня есть отметка на карте. Для того, чтобы отправиться вместе с экспедицией, вам необходимо облегчить свой инвентарь до 75 единиц или менее и избавиться от ваших помощников. То есть, как видите, у меня 67, у меня хорошее вооружение, этим же персонажем я проходил сюжет. Are you here to jar me a while longer? Are we ready to get this show on the road? Wait a minute, I recognize you. Yeah, you're Alice McLafferty's rising star, ain't you? You sure you want to be here? McLafferty's non-competes are pretty rigid. А ты говоришь голосом Ли из The Walking Dead первого сезона. Пошли. Are you now? You know we ain't coming back this way for a good long while now, right? And you know about the weight limit. I don't want no whining about old Mr. Masterson. I left my one-of-a-kind plasma cannon back at base. Can we go back for it? You sure you're ready now? Да. Well, all right then. Let's get moving. We got a long road ahead of us. Вот так и начинается, собственно, дополнение. О чем оно будет, я не знаю. So you might as well keep your ears open and listen to what old Jed has to say. A few decades back, folks in the NCR started to hear about a community in northern Utah called New Canaan. Didn't know much about them, except that they were religious folks, sent out missionaries to talk to the tribes. We've seen our share of cults, but the New Canaanites, they were honest traders. Good fighters, too. Raiders wouldn't tangle with them. But then, the Legion appeared in Arizona. I reckon you know all about them. Turns out Caesar's first war chief, the Malpais Legate, was a New Canaanite, Joshua Graham. Legend goes that Graham was the meanest, toughest son of a bitch in the whole damn Legion. The New Canaanites wouldn't talk about him. They were ashamed. Guess I can't blame them. Well, at Hoover Dam, the Malpais Legate finally met his match. Hanlon and Oliver kicked his New Canaanite butt right back over the river. Caesar had to make an example for the others, to show them that even at the highest level, failure wouldn't be tolerated. He had Graham covered in pitch, lit on fire, and thrown into the Grand Canyon. People say he didn't even scream on the way down. Not long after, some of the slaves and tribals started to talk. Said Graham wasn't dead. Shouldn't have been any surprise. All this talk bothered Caesar. So he forbade anyone from speaking his name. Wanted to erase Joshua Graham from history. He got his wish. Joshua Graham disappeared. And in his place came legends of the Burned Man. Walking the wastes. Probably just a tribal ghost story. But New Canaan's been silent for a long time. Maybe it's a coincidence. Maybe the Malpais Legate is dead. Or maybe Joshua Graham did crawl out of that canyon and finally found his way back home. Ну, я думаю, мы это узнаем. Цезарю, в принципе, уже. All right, people. Ого. Been a long couple of weeks. But here we are. Zion. I know your feet hurt. I know you're tired. But I need everyone's mind on the trail ahead. Ain't the trail ahead worries me, Jed. Those descents we made through that slot canyon back up there. Ain't no way we're getting back out the way we come. And then what? God damn it, Stella heard you the first time. And the 15th, too.
The new Canaanites will know a way, and if they don't, we've got the maps on our friend's Pip-Boy over there. Enough lollygagging. Get moving, and keep an eye out for tribals. Sorry to bother you with reality, old Jed. Who cares if we can't get back out the way we come? That's not a problem. Ну я не думаю, что какие-то дикари, блин, против крупнокалиберной винтовки что-то смогут сделать. То есть вообще не уверен. I don't deserve this. Сука. My Pip-Boy don't even... Кто? Holy hell. Stay low, people, stay low. Реально дикари какие-то. Но, судя по всему, всех положили. Это печально. Ладно, возьмем охотничью винтовку, чтобы была. Это что? Гранатомет? Нет уж. Гранатомет, пожалуй, вы оставите себе. Моего проводника убили, да? Блин, ну чё, пути назад, получается, нет. А крышки он, сука, разбазарил, походу. Ну ладно. Двигаемся, чё, тут должен быть какой-то лагерь или город, по крайней мере, я думаю так. Мирных жителей. У меня есть пушки, у меня нормальная броня. Правда, НКРовская, никакой другой нету. Ну да ладно, это в принципе не страшно. Новая бронька. Блять, вы чё, конченые, что ли? Откуда? Откуда? Хой, white legs don't leave survivors often. You're some kind of lucky, let me tell you. You came from outside, didn't you? From the civilized lands. Wow, Joshua will want to hear about this. Кто такой Джошуа? Joshua Graham. Graham? He leads our tribe. Thanks to him, the dead horses are strong and safe from our enemies. He'll want to talk to anyone coming up from Southways. Guess that means just you now. Come, I can take you to him. Да, пошли. Good sists. We head east then. Joshua is at our tribe's camp in the Eastern Virgin. Окей. Указательные знаки. А кто меня расстрелял-то с таким, с такой прям прытью? Ну ладно, в принципе, там мелкашка, но все-таки. Мне там как конечности не покалечили? Надеюсь, что нет. Да, нормально. Жив, цел, орел. Hold up. See that log over there? Да. Take a closer look. There might be some good stuff tucked in there. Ты думаешь? Ну да, плот Агавы. Очень нужно, очень полезно. Инвалиды тут ходят, понятно. Что-то жизнь недолго регенерирует. Ну ладно. Блин, красивые каньоны. We follow this path for a while. Nice view of the river. Yeah. Ну, типа того, да. Ну тут как бы сказать, речка. Это не совсем речка даже, какая-то лужа мелкая. Но блин, что-то как-то с крупнокалиберной винтовкой меня. Freeze. Don't move on this. Yeah, why? Да на, блядь.
Да второй тебе, блядь. That was some kind of lucky. Guess that one was all full of gecko, eh? Don't get used to it, though. Яугуай are plenty mean as a rule. Да я одним выстрелом тетю ее не убил. Попал бы поплотнее, отлетела бы башка. Так что все нормально. Патроны, в принципе, у меня есть. Причем еще куча пробивных, куча эксплозивных, куча ртутных. Короче, нормально. You can take the path north here if you want. Or head east over the ridge. There's a nice view from the top of that cliff, if you want to look. Да пойдем сюда, я так думаю. Типа, а что тут по карте показывает, кстати? Ну вот, тут прямая дорога, в принципе, чё я буду брезговать-то? Прямой дорогой. А, это детеныш? То, что это детеныш, это, конечно, печально, потому что большая может быть действительно опасна. Мясо, ну, в принципе, оно мне нахуй не упало, но пускай будет. Тише, тише, не надо нервничать. То прям на нервах все. Спокойно. Давайте посмотрим на эти каньоны. Подъем на высоту. Look, you can spot all kinds of landmarks from up here. Look, I'll show you. Так, там какая-то вышка. Мост. Это он об этом мосте говорил? Но он без охраны, типа. Оп. Там тоже какая-то смотровая. Похоже на НКРовскую, кстати. Блин, тут не спуститься. Ну ладно, сейчас посмотрим, где тут можно спрыгнуть аккуратненько. Нам надо куда-то... Куда-то туда, да? Правильно? Нет, куда-то туда, ну ладно. Сейчас будем смотреть, где тут можно спуститься. Блин, высоковато. Классное дополнение, по крайней мере, с точки зрения поменять вот декорации. Потому что там выжженная пустошь и периодически только небольшие горы. А тут прям каньоны огромные. Вот эти красные породы, чувствую себя прям на Марсе. Если бы еще не вот эти вот знаки, что тут ходят инвалиды. Вот. Было бы вообще необычно. Ну, еще деревья, в принципе, тоже такие. Не знаю, как Аризона пережила ядерную войну. И, в принципе, тут даже еще остались дороги. Вот такие вот. И природа, в принципе. Не сказать, чтобы тут прям был цветущий сад, но все-таки почти нетронутая осталась. Что? Тю, блядь. You see the dead sentries? Shamans say our enemies' souls are trapped in them. But Joshua says it shows we're serious about fighting white legs. Понятно. Интересно, кто занимался этими рисунками? Хотя не, я не особо хочу знать. Так, что мне надо туда идти, дальше по дороге, да? Ну ладно, пойдем туда. Еще сюда, я думаю, успею заглянуть. Оно как-то вообще отмечается на карте? Угу, да, отмечается. Замечательно.
Печально только то, что я могу вернуться. You're getting all turned around. Check your map and backtrack a little. Почему? Ты думаешь, я сюда не попаду туда, куда надо? Хуй его знает, тут в принципе каньоны такие. Ладно, давайте его послушаем и вернемся. А вдруг все-таки он прав? Потому что не хочется как-то применять консольку и путешествовать через скалы. Довольно такое пока что линейное дополнение, ну, по крайней мере, мне так кажется. Down this path to the north. Hope you don't mind getting wet. Я надеюсь, ты мирный. Потому что если нет, башка долой. Это крупный калибр все-таки. Так. С крупным калибром не шутят. These paintings show the Dead Horse's victories against other tribes. Lots more of them since Joshua came to us. Давайте попьем немного. Я в принципе не на хардкоре играю, но все-таки персонаж, наверное, пить уже хочет с такой дороги. Пройдем по воде, пожалуйста. Nearly there now. Watch out for traps in the water. Got to keep the white legs out somehow, eh? А, вот это вот. Я думал, ловушки тут посерьезнее будут какие-то. Ой, блядь. Что? Окей, будем считать, что так и надо. Блин, стрёмные такие места довольно-таки. Эти рисунки еще, музыка, почему ты накаляешься, непонятно. Но мы почти пришли, тем не менее. Следуя по руслу. Here we are. Joshua's just ahead there, in the Angel Cave. Ага, то есть вы тренируетесь, да? Окей, тренируйтесь. Я не против. Ну что, Джошуа? Ой. Ausländer Zuka Joshua Graham? Не понимаю. Ausländer Utman Zuka Joshua Graham? You look for Joshua Graham? Да. He in high place of cave. You show respect, Ausländer. Joshua is greatest warrior. You show him no respect. He show you thunder and fire. Опасно. You wise for Ausländer. Ну ладушки, а ладушки, где ты там? Пока что Скоримчик вот. Скоримчик, реально. Хотя по графике больше обливы. We should have given you a better welcome on your first visit. А вот и ты. Сгоревший. The White Legs beat us to it. White Legs seem to be the only visitors we have these days. And I wouldn't have expected anyone from the Mojave to come looking for us. And you're a courier, no less. Not the one I was expecting, but I suppose he wouldn't have come with a caravan. I don't know if you were close to the other members of your group, but you have my sympathy. I pray for the safety of all good people who come to Zion, even Gentiles. But we can't expect God to do all the work. Вот
Откуда ты вообще все это знаешь? The dead horses are capable scouts. Nothing passes into or out of Zion without my hearing of it. Мы пришли сюда с караваном Добрый Путь, чтобы восстановить связь с Нью-Хананом. Happy trails. I remember. They were good friends. I have bad news for your employers. New Canaan was destroyed, its citizens scattered. All because of the White Legs. And Caesar, of course. Caesar. The White Caesar Legs want to join the Legion. Caesar's rite of passage is the destruction of the New Canaanites, almost assuredly because of me. The good news is that we can help you find your way back. Daniel, one of the other New Canaanites, has made many maps of the region. The bad news is that we can't help you right now, not with everything that's going on. Я не собираюсь уходить, не предложив помощи. Что я могу сделать для вас? You're a good neighbor to us. We all go through periods of darkness. In such times, we can turn to the Lord. But it's good to have friends. Daniel and I need pre-war tools to help us navigate beyond Zion. Should we need to evacuate, these instruments will be vital to us. Normally, we would have some of the dead horses or sorrows look for them. But many pre-war buildings in the valley are taboo. They won't go inside. Посмотрим, что я могу сделать. Thank you. Follows Chalk can help you find your way around the valley. He's inexperienced, but he knows enough of our language to ignore the taboos about pre-war buildings. Ок. Ладно, давайте поможем ему. Тем более, что я ненавижу Легион. Так, куда бы это нам проследовать? Давайте вот отсюда, там близко довольно-таки все. Надеюсь, проблем не возникнет. Хотя вон уже там кто-то есть. Кто-то уже обнаружил свое присутствие. Стелс у меня прокачан очень херово, но хорошо прокачано оружие. Хорошо прокачано взлом. Это Гека. Это всего лишь Гека, причем маленький. А вот еще один. Блин, такая симпатичная локация, честно говоря. Пустая, конечно, пустая, пипец. Но это пустоши. Нельзя жаловаться на то, что пустоши пустые. Но я не вижу каких-то вот именно дополнительных пещерок, там каких-то ущелий, куда бы можно было взглянуть. По крайней мере, сейчас. Чё, пришел уже? Да, похоже на то. Feels good to be doing some actual scouting, not just following. То есть мне вниз предлагаешь? Окей. See this? Что это вообще такое? Какие-то слишком маленькие скелеты. Нет? Это дети, наверное. Да, не повезло детям. И ручная машинка. Нахера я взял ручную машинку, никто не знает. Да ладно. Мусор пригодится. Чемодан пустой. А чё я тут? Gotcha! Что там? Господи Иисусе, крысы подводные. А что я тут, собственно, ищу? Обыщите разбившийся автобус. Окей.
сенсорный модуль, ланчбоксы. Ну, это просто там, где хранится еда. Все. Вот, сломанный компас. Починить компас. Значит, ланчбоксы можно все выкинуть. Замечательно. Игрушечная машинка. А где они? А вот они, ланчбоксы. Да, все. Долой. Это ты, что ли? Враг мне. Не похож на какого-то серьезного врага. Да ладно. Так, а ремонтировать я, в принципе, могу там нормально или нет? Сейчас надо посмотреть. Ремонт 60. Печально, что не 100. Ну да ладно. Сколько есть, столько есть. Потому что я мог. Просто. Не ищите тут логики, я ее пристрелил просто потому что мог. Я могу туда подняться. Сейчас посмотрим. Тут кто-то есть. Не-не-не. Не надо вот только. They jangle like crazy. Бля. Gotcha! Ты как выжил-то? See those handprints? Dead horses and sorrows mark them. Постренджеров. On taboo places. Places from back when. Зелента, проводники. I into that stuff. Да, типа, такое не очень нужное. Чё, может, сверху чё есть? Ящик с инструментами. Ну, давай заколку. Шляпа егеря. У меня? Не, у меня шляпа Буна. Нет, спасибо. Пускай лучше у меня будет шляпа Буна. Она там шанс крита дает. Она, блядь, ты ушлёпок. Не мешай мне ходить. И куда нам дальше? Возвращаться, что ли? Не, нихера. Надо куда-то туда. Блин, там нормальный мост. Давай спускаться до точки. Оба. Хорошо, что это не Far Cry. Я уже убился, но... Оп. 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 Обожаю скалолазку. Нормально. Ты там как? Не поломался? Вроде не. Look sharp. Lots of giant ants around here. Picnic killers. Ага. I don't really know what that means. Something from back when, I guess. Чё, был одинокий воин, что ли? Какого хера? Virgin Fork. Ок. Так, вау! Ты чё, ключами кидаешься, что ли? Ты чё, больная нахер? Ничего не попал. Капздец. Фу. Спасатель. Просто спасатель.
Got him! Короче. Куда ты пошел? Гека? Какие-то они плотные. Ну ок, ладно. Кассадоры. Обожаю кассадоров. Такие конченые. Вот мы, в принципе, к мосту и подобрались. Ну, не сказать, что прям очень они простые все тут. Гека не ушел. А чё, это яд, что ли? Давайте посмотрим, чё там. Чё там со мной не так-то? Яд кассадора, блин. Есть у меня что-то против яда? Меды. Вода. Противоядие одно есть. Ну ладно, чё. Нормально. Ну, то есть, блин, может бы какой-то пулемет надо было с собой взять. Потому что у меня... Бежит. Что-то, блядь, бежит. Кассадоры. Ёб твою. Куда это ты полетел, кассадор? Иди сюда. Воу, брат Скарп. That compass thing always knows where north is, huh? Even if it can't see the stars. Не, ну такие у нас есть, конечно, но блин. Не то, что прям сразу и большие, и неожиданно. Вот так вот. Ладно, дорогие друзья, пожалуй, на этом я закончу эту серию. Вот так, собственно, мы начали прохождение такого дополнения, как Честное Сердце, Honest Hearts. Всем спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал, ставьте лайки и до новых видео. Всем пока, увидимся в следующей серии уже скоро.